Наверное. То есть я не уверен. Фух, иду по лесу. На шипоте иду. Фух. Здесь распалится. Все сырое. Наш первый шипотский огонь в этом году. И за 3 года. У Флоры это вообще самый первый. Разгорается, разгорается, да. Можно, типа, снимай, не вырубай. Снимай, я думал, можно пока паузу. А нифига, ну тут уже горит нормально так. Круто, круто. Готовим этот кипяточек, там кастрюльки кушать, короче. Нормальные люди сидят. А ненормальных людей с нами нет. Они на деревьях. Со вспышка, конечно, не то. Но, блин. Мы на шипоте. Holy Flame, как говорится, да? Si tú quisieras.
Маша, как тебе? Полет норм? Фух, а я немножко с высоты боюсь, мне так играет. Шо? Где? Где? А. Забудь помолиться Богу, нормально.
день после полнолуния, первый день побольше луны. Это, конечно, камера не передаст, это очень красиво. Будь здоров, начало это Флора. Она чихает. Ой, будь здоров, Флора. Где Маша? Это Маша. Это нос. О. Вот, это Маша. Мы в палатке. Короче, завтра Флора должна уезжать, а у нас гроза. А, уже сегодня. Через сутки у нее поезд, а у нас гроза тут ворвалась вообще не по погоде. Ну, как это, не по... Ну, синоптики не обещали. Не верьте интернету. Обещали днем завтра, сегодня. Раньше прогонят. Прогонят дождь раньше. Прогонят. Там наверху прогонят. О, у меня... Что? В. Вишну. Ладно, у нас тут туса палаточная, а? Туса-джуси. Еда у нас с собой, все у нас... Мы, короче, затарились, если что, неделю продержимся в палатке. Достарились, надо. Сколько надо? Я понял, это, короче, еще нам погода делает так, чтобы Флора не укатила. Нет, это я так делаю. Чтобы не укатить? Да. Родители, вы слышали? Погода на нашей стороне, ясно? Аллах бьюк! Маша свидетельствует. Ладно, мало памяти. Слышно дождь? Тихо. Усилился. Флора укатывает, вот так вот тут идем провожать ее. И, вернее, едем провожать. Стояночка. Без Флориной палаточки, конечно, да, это разлука великая. Ну, ничего. Тоже свои прикольчики будут. Тут, да. Утешай себя, Илюха. Катя. Давай, наедайся на дорожку. Ну тут очень много черники. Наш портал. Доброе утро, бери Васечку. Бери Васечку. Мы отправляемся в гору. Марусь! На обратном пути нас тот же братик накормил сыром.